По многочисленным просьбам подписчиков сделай в доме уборку. Ну ладно, давай пылесос. У нас только швабра с тряпкой. Как у пещерных людей. Ладно, сделаем пылесос сами. А как? Берем коробку, отбрасываем лишнее, обрезаем края коробки так, как это делаю я, с двух сторон. Следом отрезаем низ, и корпус пылесоса готов. Теперь нужны колеса и ось для них. Крышки от баночек с пластилином и палочка для суши вполне сгодятся. Теперь берем лист А4, вырезаем из него 10 бумажек такого размера, складываем пополам, клеим друг на друга и полученную конструкцию сажаем на ось для колес. Но прежде надо смазать ее клеем. Готово! Осталось разрезать бумажки на тонкие полоски, чтобы они напоминали щетки. И наш пылесос готов. А я вижу только кефир на колесах. Ой, какой классный. Давай мне, я сама буду им убираться. А ты пока туалеты помой.